Если мебель не скрипит в магазине, когда вы ее проверяете, вы думаете, что она не будет скрипеть у вас дома никогда. На самом деле это не так, потому что мебель проверяется не первым днем использования, а долгими годами. И на самом деле важнее конструкция, используемые материалы, фурнитуры и качество сборки, которые будут влиять на скрип мебели в течение всей жизни вашей мебели. Поэтому нужно выбирать качественных поставщиков, которые изготавливают мебель из хороших материалов, из качественной фурнитуры и предоставляют качественную и профессиональную сборку. Подписывайтесь на наш канал Пинздрев Мебель. Здесь мы рассказываем про мебель максимально честно и интересно.